Здравствуйте, друзья! Сегодня я хотел бы вам показать место, где у нас поселился бобер в районе старой мельницы. Вот здесь у нас большой овраг, слева идет ручей, ну как маленькая речка. И вот в этом месте когда-то была мельница, вот видно ее поток какой-то. А справа овраг, это течет с поля у нас стоки воды. И вот в этом месте, если мы видим, сзади деревня. И вот здесь была старая мельница такая. И вот тут я нашел некоторые такие интересненькие артефакты. Это, кстати, очень интересно. И в итоге-то вот так вот посмотрите. Ну что ж, а теперь пойдем дальше и посмотрим, куда пошел бобер. А бобер пошел прямо и поселился на стыке двух оврагов. Но русский витязь прямо не ходит, поэтому я пойду в обход и покажу вам вид сверху. Смотрите внимательно. Вот он стоит двух оврагов. Слева у него заводь, а справа сама речка течет. И сейчас, чтобы все это увидеть подробно, я спущусь вниз, очень высоко. И вот мы видим снизу. Теперь я решил подойти этой плотине, чтобы показать вам внимательно место. Вот смотрите, пошел запах струи бобра. Очень сильный. Давайте найдем то место, где сидел бобер и метил свое место. А это место вот оно. Здесь он делает кучку, кушает и заодно метит свою территорию. Что ж, пойдем дальше. Вот он, овраг, который он нарыл, вернее всего плотина. И внимательно, сколько труда, сколько он работал, как хорошо потрудился. А вы посмотрите сейчас вниз. Это же вообще там 3 метра. Вот это все он натаскал. Какой молодец бобер. Такой трудолюбивый парень. А вот он сам, виновник торжества. Красивый, пушистый, молодой и красивый. Вот его на территории, которую он пометил в свое время. Теперь здесь живет. Глубина в центре около 2 метров. Ну что ж, посмотрим, где у него здесь норы. Если приглядеться, их можно увидеть. Вот посмотрим. Левая нора. Это его домик. Еще 2 норы. И вот здесь еще 2 норы. А возможно, их здесь целая семья. Такая радость. Так что ж, пусть будут они счастливы и здоровы. А мы еще раз взглянем на это прекрасное место. Пожелаем им удачи, здоровья и счастья. Ну что ж, друзья, спасибо за просмотр. Радуйтесь природе и не забудьте поставить колокольчик.